друзья? Здрасте, дамы и господа. Доложили мне вчера, вот, будто с этих берегов в путь морской идти готов отряд юных моряков. Но забыли вы, друзья, где вода, там сразу я. Там, где омут и туман, там, где море, океан, где река и где бурун, там, конечно же, Нептун. Там опасность, там волна, там акулы, там беда. Потому решаю я, без экзамена нельзя. Сейчас проверю ваши знания. Кто морской устав поймет, посвящение пройдет, старших слушаться начнет, запишу туда того в указец. Звание доблестный кавказец. Все готовы? Что ж, начнем. Корабельное окно. Как называется оно? Правильно, смотри, знают, а? Смотри, знают, имена, я-то не знал сам, вот ты. Ладно, тогда вопросец потрудней. Вот когда в работе вся корабельная семья, если дружно тянут фал, называется аврал. Не угадали. Тогда полегче вопросец. Полегче. Из продуктов овощей приготовил все, что мог корабельный повар. О, это знает, смотри, есть любят. Ну ладно, с этим мы покончили. Знания у вас, кажется, есть. Все прошли, всех испытали. А теперь вам мой указ. Высочайшим повелением допускаю всех в поход. Чин кавказец-мореход. Убедили вы меня. Все достойные, в путь пора. Вам укажут путь русалки. Мне пора на глубину. Здесь дышать уж не могу. Привет! Счастливого плавания! Внимание! Для зажжения первого костра лето 96, всем встать! Ты обнимаешь нежно, и звука эхо пронзит тугую высь. Коснется купол неба
большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.